Большую часть золота добывают в жилах или жильных месторождениях. Вот откуда выражение «золотая жила». Это места концентрации золота и других металлов в разломах скальной породы. Чтобы его получить, используют бурение и взрывы. Сейчас шахтеры находятся на глубине более чем полкилометра под землей. Согласно плану, составленному инженерами шахты, они бурят отверстие, куда потом будет заложена взрывчатка. Инженеры узнают точное расположение золотых жил от геологов золотодобывающих компаний, которые изучают образцы породы. Такие образцы отбирают при глубинном бурении скалы через каждые 15 метров. Эти буровые керны достигают 100-метровой длины при диаметре всего 3,5 сантиметра. Золота в чистом виде в природе не существует. Обычно оно с вкраплениями серебра и других металлов. Поэтому после бурения золотосодержащую породу перерабатывают. В одной кубической тонне породы содержится всего около 6,5 граммов золота. После того, как порода дробится с помощью взрывчатки, шахтеры грузят ее в машину. Потом следующую, которая доставляет ее на место следующего испытания к наземной дробилке. Та перемалывает крупные куски породы на более мелкие, размером с булыжник для мостовой. Затем мельница растирает их до состояния песка. К песку добавляют водный раствор цианида, и следующая мельница растирает его в кашицу. Эту массу загружают в осадочные резервуары. Они так называются, потому что твердые частицы оседают на дне, а вода переливается в следующий резервуар. Затем осадок отправляется в смеситель, где продувается сжатым воздухом. Кислород вызывает химическую реакцию между цианидом и золотом, и в результате золото выделяется из породы в воду. Затем барабанные фильтры фильтруют воду, очищая ее от твердых частиц. Эта вода смешивается с той, которую сливали в резервуар в самом начале. Для выделения золота в нее добавляют порошок цинка, и получаются комки, состоящие из обоих металлов. Чтобы образовались слитки, нужно смешать следующие реагенты: диоксид марганца, флюорит, порошок кремния, буру и нитрат натрия. Эта химическая смесь называется флюс и используется для очистки золота от примесей. Флюс засыпается в плавильный котел, температура в котором достигает 1600 градусов по Цельсию. Котел вращается, чтобы тепло равномерно распределялось. Через 2,5 часа тяжелое золото оседает на дне, а примеси, которые называются шлак, поднимаются на поверхность. Флюс выливают и проверяют, не осталось ли в нем золота. И если оно есть, то флюс перерабатывается снова. Едва золото остыло, как его вновь разогревают до 1600 градусов по Цельсию и отливают в формы для слитков. Через 4 минуты золото схватывается, а затем остужается около часа в емкости с холодной водой. Потом слитки вынимают из форм и очищают от остатков шлака. Слитки, которые вы видите, содержат 80% золото. Затем канадский монетный двор очистит его до 99,9% в соответствии с мировым золотым стандартом.